Я хочу сегодня поговорить о очень важных событиях, которые произошли сейчас. И в первую очередь это, конечно, специальная военная операция и ряд других вопросов, которые я считаю очень важными. Никакие переговоры с Путиным о прекращении военных действий не будет от слова совсем. Мы видим, что фактически творится во всех регионах нашей страны. И я даже эти факты приводить не буду. Бардак полнейший. В связи с этим я хочу еще раз обратиться к матерям, к сестрам, у которых обманным путем были призваны сыновья, мужья и так далее. Еще раз я вам напоминаю, все это незаконно. Еще раз обращаю ваше внимание, что повестки от якобы военкомата они не действительны. Почему? Потому что военкоматы это еще раз вам объясняю, это частные организации, которые государству никакого отношения не имеют, и вы можете полное право эти повестки не получать. Но если вы боитесь быть привлечены за неявку в военкоматы, там штраф от 500 до 3000 рублей то можете явиться в военкомат и там в военкомате сразу же сказать что никакой контракт вы подписывать не будете никуда не поедете это ваше полное право ну и третий момент о том что мы говорили и говорим что путин правительство Государственная Дума, Совет Федерации, они нас обманывают. Военно, военные, которые в лице генерала Кошенкова говорят неправду. Почему? Но это, будем так говорить, наши выводы, в которых мы предполагаем, что они говорят неправду. Но и наши предположения, мы основываем на аналитике. О чем хочу сказать? Какую неправду они говорят? Они неправду говорят о потерях специальной военной операции. Официальные источники, Министерство обороны и другие, говорят о том, что там погибло чуть больше 6 тысяч человек. Это неправда. С нашей точки зрения, с нашей точки зрения, еще раз говорю, это неправда, это ложь. По очень простой причине. Ну вот я человек военный, и есть и, конечно, и другие аналитики, которые могут подтвердить наши выводы. Потому что наши выводы, они основываются на военных знаниях. А наши военные знания, они основываются на тактике при ведении военных операций в наступлении и обороне. Эти документы есть, и там даже в, в этих учебниках есть даже таблица потерь с обоих сторон, наступающих и обороняющих. Там, конечно, приводятся данные, когда наступающих больше, допустим, в два раза, там в три раза, в четыре раза, и, соответственно, какие потери несут атакующие и обороняющие. При современном ведении боя, когда силы приблизительно равны, а по нашим оценкам так оно и есть, если мы посмотрим учебник тактики, то при ведении при таких военных действий, которые сейчас ведутся на специальной военной операции на территории Украины, вооруженными силами Российской Федерации, то потери Российской Федерации в соответствии с учебником тактики убитыми свыше 60 тысяч, ну и ранеными, конечно, еще плюсом. Вот это наши такие выводы, это наше мнение, мы это мнение не утверждаем, но мы говорим о на основаниях учебников по тактике. И второй факт, что по подтверждает большие потери Российской Федерации в специальной военной операции, это как раз частичная мобилизация. Но я так понимаю, что они весь резерв уже исчерпали, и фактически территории, которые необходимо уже не только, допустим, завоевывать, но и оборонять, уже сил у Российской Федерации нет. Ну и на основании этого как раз было принято о частичной мобилизации для того, чтобы людьми, живыми людьми заполнить невосполнимые потери вооруженных сил Российской Федерации. Без всякой подготовки направляют в зону специальной военной операции. Вот почему такая спешность? А потому что там уже воевать некому. И защищать ту землю, которая была взята вооруженными силами Российской Федерации там уже недостаточно этих сил даже для обороны недостаточно ну и конечно мы видим что вооруженные силы Украины они перешли в наступление и э, фактически уже начали за, за, забирать города которые совсем недавно были под контролем Российской Федерации ну я не буду говорить все поселки или там города которые на сегодняшний день украина заняла вы это хорошо все знаете я вам сказал нашу аналитику на сегодняшний день по специальной военной операции на украине ну что ж какие выводы окончательно можно сделать? А виводи нігутішительне. Попри все, ми, шановні глядачі, вистояли і обов'язково переможемо. Бо разом ми сила. Підпишіться на канал, ставте вподобайку, пишіть свій коментар та поширюйте цю інформацію.